Ноги дві прошли, плюс-мінус безконечність. Прохотя Рівік. Привіт. Здравствуйте. Цю дівчину Аревік Малхасян. Ви вже знаєте. Ми вже з нею знайомилися в нас на сайті. Вона художник. Член спілки художників України, родом з Луганська. Так, ну розкажи нам про свої ноги, те, що вони пройшли, і до чого тебе довели в твоєму житті і що таке плюс мінус та безкінечність. Ну, хотілось би вспомнити слова Ексюпері, да, ми всі родом із детства і почать хотілось би тоже со своего детства. Впервые человека с кистью я увидела в Абхазии. Это был потрясающий художник-самоучка Игорьевич. Он жил рядом с моей бабушкой и рисовал все время натюрморты, этюды, всевозможные. И дело в том, что в детстве, когда мне было пять лет, мне все время казалось, что это именно вот то, что предначертано мне судьбой. И вот именно оттуда и началась моя мечта быть художником. Затем я закончила Луганскую художественную школу и поступила в Харьковскую академию дизайна и искусств, закончив ее по специальности моделирования одежды. Руки нежне і трудолюбіве. А е от як ти перевела свої е художні здібності? Так, ось це малювання в е уже в професію? І саме от як ти перейшла від художньості від створення образу, так до професії дизайнера? Наверное, изначально я увлеклась батиком. Батик – это художественная роспись по шелку, очень интересная индонезийская технология. Впоследствии я поняла, что ткань, она, в общем-то, сама диктует вам, каким изделием она вообще хочет стать. Yeah? и потом дизайн одежды, он э, uh, меня в первую очередь тем, что именно uh, в этом можно было найти свое перевоплощение, да, то есть превратиться из графини в крестьянку и наоборот, то есть вот именно это вот перевоплощение. Я чего от меня в дизайнера, это полностью забрало с тебя художника, чи осталось что, что ты себе и малюешь, и разом с тем есть ну, дизайнерские вещи, которые ты слова Ну, я думаю, это ни в коем разе не забрало из меня одно. Это как научиться кататься на велосипеде, раз и навсегда, наверное. Глаза. Карие и внимательная слушаю тебя, дивлюсь в твои очи и думаю, что такое для художника вот не то, что просто уважный погляд, а уважней очи, что треба помечать, як ты дивишся на, на цей світ? Я считаю, что любой человек, да, будь он художник или имеет другую какую-то профессию, он в первую очередь должен идти с глазами обращенными к солнцу, да, то есть всю фантазию он черпает в первую очередь, наверное, из недр своей души, и это уже, в общем-то, и не фантазия по сути своя, а какая-то тонкая философия в результате да, твоих каких-то переживаний и, наверное, так. Мы видим, что многие действительно гонятся за этими глянцевыми журналами, да, и стараются там из последних сил каким-то образом заполучить то или иное драгоценное платье, да, как в средневековье, когда оно mm -hmm. передавалось по наследству. А может быть, этого и не стоит делать. Вот нужно находиться просто в гармонии с самим собой, со своим телом и одеваться то, как, ну, что диктует, в общем-то, тебе твоя душа. Ты часто цепачишь на улицах Украины, что э, так люди впечатляют. Вы знаете, что на сегодняшний день действительно много изменилось, да, и люди научились одеваться, да. Голова светлая и талантливая. Такие еда, столько фантазии. Э, я так уважаю и думаю, зная тебя там несколько уже дней, так, что, э, ну, ты еще и сама ходячая так, то есть ты еще, еще той Расскажи бы, про свои организаторские здебности, иди, поедини заходы, которые ты организовывала. Очень йде. приятно, очень приятно слышать. Большое спасибо. И в первую очередь хотелось бы рассказать, вот в Ульяновске состоялась очень интересная выставка, да, посвященная скульптуре, керамике, графике, живописи, такая микс Состоялась эта моя церновая, да, я ее организовывала, звалась она биеннале первая ступень, да, впоследствии мы планируем еще работать в этом направлении. Угу. Это был такой первый вариант создания трех миров, то есть такая арт-проект, назовем это так, да. Затем в Луганске состоялась выставка под названием "Нить ариадны". Это угу. было, это был непосредственно показ аматоров, то есть более 60 участников приняли у нас вот а скажи, вот в чем разница между организацией выставки або заходу для кого-то, для других художников, и что таки для себя? Я знаю, что ты организовывала персональную выставку. Вот как это? Что чувствует художник, когда он является и организатором собственной выставки? Понятное дело, что после вот всего того арсенала, да, который ты организовывал, не для самого себя, твоя персональная выставка является самым критическим для тебя проектом. Вот и выставка моя вот зимой состоялась, она была посвящена зиме, зиме во всех в любых ее да, направлениях. Зима бывает разная, да, в зависимости от того, вообще что ты чувствуешь этой зимой. В одну зиму там человек рождается, в другую уходит, и вот именно с этими переживаниями называлась она все лгут календари, да, по назовем это так по мотивам Грибоедова «Горе от ума», да, и вот всем известные слова старухи Хлестовой все лгут календари», которые иронически используются по поводу там всякого рода каких-то газетных лживых сводок, да, или новостей. А мы вот, несмотря ни на, ни на что, да, продолжаем жить своей собственной жизнью, наверное, по своему особенному календарю, да, оставляя какие-то засечки на скрижалях бытия. А еще такие для тебя три классный календар календарь. Вот, может, ты как по-особенному mm -hmm. чувствуешь, где лето там. або у тебя есть, например, во время зимы твое літо лето, там, ну, какая-то изменение, возможно, сезонов, сезонів інша. Ну, наверное, это все, как маленькая жизнь, да, и все зависит от того, какой рядом с тобой, наверное, человек находится, да, в какие условия обитания ты попадаешь, вообще, по сути. То есть все очень индивидуально, на самом деле. Плечи хрупкие, и крепкие. На голову и на ці плечи этой дівчини одного разу такая счастливая нагода ей выпала в жизни, что ты стала кем? Я стала заведуючою кафедрою Луганської академії культури і мистецтв. Так, от е, це зразу ж сприймається як, ну, для такої творчої людини, як такий, не те що там кинець або штамп такий зав кафедрою, так, все, і до побачення. Як ти вважала в той день, в той момент, що це якби поставить хрест на твоїй е, художній кар'єрі, ну, творчій, чи на покистані якимось продовженням і як воно є насправді? Відкровенно говоря, ізначально давньо дійсно показалось, що вся ця бюрократія, да, і всі ці паперові роботи, вони затягнуться Головою, и я в общем-то перестану заниматься или живописью, рисунком или чем бы то ни было, да, но на самом деле сейчас вот уже с высоты птичьего полета могу сказать, что это научило меня, да, каким-то организаторским способностям и сейчас, допустим, на кафедре у нас очень много интересных проектов, да, касательно вот допустим дипломов, да, мы структурировали все сейчас не так, что каждый студент отшивает какое-то единичное mm -hmm. изделие, у нас идет ну, блоком, то есть если это, к примеру произведение Булгакова «Мастер Маргарита», то каждый студент отшивает какой-то определенный образ, и впоследствии у нас складывается вот уже полностью оформленный либо спектакль, либо фильм. Ага, вот это ты называешь блоком, когда из mm -hmm. одного там спектакля или фильма подбирается образ. Так, а чему mm -hmm. самое два? Чему каждый студент выдает на гора, как бы два? Ну это просто у нас так прописано в критериях, то есть дипломный проект и курсовой проект это определенное количество моделей, тут только лишь математика. Mm -hmm. А расскажи, пожалуйста, больше про своих студентов. Кто вступает в Луганскую академию, так и кто от по вашей специальности, ну, самое вот, больше девчат, чем больше хлопцев Почему? чему? Что там им властиво, какие они? Мы очень хотим, чтобы звучали эти живые веяния. Хочу повториться, да, может быть, в прошлой передаче, если кто помнит, я говорила о том, что у нас бесконечно талантливые студенты, да, те, у которых не было возможности поступать в мегавольтные какие-то uh -huh. учебные заведения. Но наши на самом деле ничуть не хуже и и по итогу да уже по окончанию мы видим что уровень наших студентов достаточно высокий и на моделирование одежды поступают конечно в основном барышни да mm -hmm. хотя да, как мы видим мир диктует нам что все великие кутюрье да они Ведь все мужчины, же мужчины да. да поэтому с нетерпением ждем парней на нашей кафедре так а расскажи будь пожалуйста, мало мало таких э, речей вот профильных программ, каких то специализованных и очень хотелось бы почути, И имена от своих студентов ты в минулые программы тоже рассказывал казала про те, що є е багато людей, які не здали, в тому, е ну, тим чином, як воно планувалося, вам е дипломні свої роботи. Тобто, це, мав бути показ так, що було підготовлено, і от саме конкретні імена, кого ти можеш згадати а їх роботи. Зараз хочу привести в ті роботи, які вже у нас є в наліччі, які да, все-таки uh -huh. добрались до нас. Є великолепні роботи Ольги Уколової, Вони були основані на костюмі народу в Сибирі. Да, uh -huh. Жевательные костюмы Ивашенко Анастасии по мотивам произведения Симона Вилар Поединок соперниц, три костюма прекрасные в эпохе средневековья mm -hmm. и костюмы с Кубак Елены это по мотивам Доминика Чемороза тайный брак. Mm -hmm. А вот какие, какие вековые такие у вас э, ценз? Э, Сколько вот этим девчатам роки? Честно говоря, очень разношерстный контингент. Почему? Потому что, вот, допустим, э, я, когда встречаюсь с заочниками, то они все моего возраста, да, у них уже взрослые дети с этими людьми, понятное дело, приятно, да, вести какие-либо диалоги, то есть люди пришли, знают, зачем Ты пришли. Да. да. А те, которые, допустим, очное там первое отделение, да, это там 16-17-летние девочки, с которыми пока еще Це дуже важко, но все одно на третьому курсі все вирівнюється. Угу. Ясно. Тобто є і старші, от із тих людей, роботи яких ти представила, є і старшого, ну, як би віку, так же розвинто. А чи є таке, наприклад, що деякі з них поєднують декілька професій? От вони вже в дизайн прийшли після чогось, або там поряд чимось. Так, дуже багато, дуже багато є та вторечне образование, бо чогось як от мені було мені цікаво, да, саме економічне було перше образование, а вторе от дизайн, роздреб. Чому так вибирають? Угу. Ну, я от дивлячись на такі роботи, на таких людей, слухаючи Історії, просто розумію, що ну, не те, що там про, ми про е, схід України маємо право там, сказати щось про те, там, який рівень розвитку є, так, який там творчий потенціал і так далі. Я просто хочу сказати, що те, що відбувається зараз, там оті бойові дії, так військові дії ким би вони не були з розпочаті, так вони б'ють перш за все по ось таким людям, і по тим історіям, ну по тому труду, по тим от ногам, рукам, зусиллям, по тій щоденній праці, яка вкладена, да по тому вибору, який ви робите щодня, бути чи не бути, стану там за кафедрою, так як в даному випадку в твоєму, чи не Стану. Що від мене буде це вимагати? Це б'є по тій же відповідальності, яку ви берете на себе, так? по тим професіям, які ви могли би ще взяти. І от хто би їх не починав, просто люди там, душею ми, може, вибачимо. Але оця щоденна праця, труд, який в нас дуже мало ціниться і мало в Україні ну, що, важить. Мені здається, це ніколи не пробачить. От я би хотіла, щоб ти до ось цих всіх винуватців таких подій, ким би вони не були, сьогодні не хочеться е, починати про це говорити, просто звернися, що ти хочеш їм сказати, от приїхавши звідти, можна сказати, ну, втікаючи звідти з Луганська, от сьогодні, що ти Но, можеш... Ну, на самом деле, хотілося б, да, сказати, що я дуже признательна, да, що сьогодні у мене от є така можливість, мінує, так сказати, всі блокпости, да, звернутися і сказати, що э, у нас, відсі, да, скільки блеска в глазах этих молодых талантливых людей на сегодняшний день, да, и ни в коем случае нельзя перетворить это все в выстрелы в дым, да, потому что люди утратят какую-то веру и надежду, по сути, да, и в выборе своей профессии, и вообще по жизни, поэтому давайте жить дружно.